Всем добрый день. Ну, сегодня я хочу снять видео. Мы сегодня в Баштанке, Николаевская область, город Баштанка. Сегодня здесь день города, 215 лет. Ну и хочу начать видео с достопримечательности Баштанки. Это Свято-Николаевский храм. Здесь сразу рядом выставка-ярмарка. День города, праздник. Сцену поставили, будет концерт. И хочу пробежаться сейчас снять. Красивый храм. Вот здесь ориентир был, заправка Кворум. И здесь ярмарка. Даже мы с Одессы приехали. Вот наше хозяйство. Так, ну вот свои клеточки хочу снять. Голуби. Голуби Сергея Домецкого. Курочки. Аккуратно, ровно прием. Так. Тихо, тихо, тихо. Держим. Вот, Роман Курило и Александр Мороз. Ромина хозяйство, попугайчики, ну и как всегда мои клеточки. Клеточки супер, да. Клеточки, слышишь, ты показываешь мои, то есть, ну то, что у меня. Ну и попугай, попугай я тоже Нет, показываю. а рекламируешь чужие клетки. Да, кто заказывал такие клетки? Кто? Да. Надо с этим разбираться. Мастер золотые руки. Все, спасибо. Почем шашлык? Сейчас. Спрашивайте, что за клеточки? Это сколько у нас? Такая 450. Поддон высовывается. Такая 300. Вот это 350. Привет им. Это 300, та 350. Надо, вот, если там выток делать. Вот еще веточка. Ну да, дорогу отбить. Ну, дорогу. Еще такая вот. С котом. И на кота, на вот, сиди.
Все. Я уже буду. 3 порції можна? Я сейчас сделаю. Заступнику, начальнику добробуту і начальнику правопорядку. Скільки надо? Через сока буде. Уже готово, сейчас буде. Вот. Человек у меня взял клеточку, понравилось ему. Все, Добренько. счастливо. Ответь маме привет. Все, спасибо большое. Так. Диви, рука крепка. Стали. Отлично. Стали, сели. Все отлично. Я сфоткал. О, хорошо. Получилось уже? Да. Я радий бачити. Каже, Александр Мороз, Кропивницкий, его хозяйство. там, короче, голубів сьогодні. Девочка, ви місто? Є. Эти красивые, да, вони красиві. Що це таке? Вивезли красиві. Що, Льона, в мене папі? А это кто же? Не сьогодні ночі, а вчора. Опа. Дивіться, яка в мене ця. У мене ось я вам даю прикинці, коли мені сам роздають. Якої? Так, ну и хочу показать, конечно, организатора ярмарки выставки. Владимир, город Баштанка. Помахаем. Отлично. Ну что ж, надо все ж снять, показать. Вот здесь вот готовится сцена. Сегодня будет вечером концерт.